День за днем корреспонденты нашего канала следят за событиями в республике и за ее пределами. Сегодня, подводя итоги этой недели, мы расскажем вам о самых заметных из них. Вы смотрите программу «Якутия. День за днем». С вами Марфирина Алексеева. Приветствую. И вот о чем мы расскажем. В Якутске состоялось чествование Героя России Алексея Петрова. Участник СВО получил копию именного алмаза и денежный сертификат. Столетний юбилей отметил участник Великой Отечественной войны Мартын Григорьев о поздравлении и присвоении почетного знака. В начале недели в Нерюнгринском районе произошло трагическое ДТП. Подробнее об инциденте. Жители Алмазного края радуются обновлению. В Мирном проводятся работы по ремонту дорог. В Канаде прошел чемпионат Северной Америки по масс-рестлингу. Чемпионат стал ярким примером уважения к якутским традициям и культуре. В Якутске состоялось чествование Героя России Алексея Петрова. Высшую награду якутянину вручил исполняющий обязанности командующего войсками Восточного военного округа генерал-майор Андрей Козлов. Также участник СВО от рук главы региона Айсена Николаева получил копию именного алмаза и денежный сертификат. Подробнее в сюжете Эржены Гармаевой. 10 июля всю республику облетела весть. Наш земляк Алексей Петров удостоен высшего звания Герой Российской Федерации. За таким титулом кроется сложный военный путь. Алексей десятки раз участвовал в штурмах, освобождал территории, уничтожал вражескую технику. После тяжелейшего ранения почти 8 дней он в одиночку вел бой, но не отступил и не сдался. Поэтому сегодня награда нашла своего героя. Как и многие военные люди, Алексей человек скромный и к излишнему вниманию не привык. Герой застенчиво признается, такое звание для него – приятный сюрприз. Я сам даже удивился, что на героя поставлен. А так всем хорошего, что я героем стал. Сам даже не верю. Ефрейтора с позывным «Медведь» поддержали товарищи по оружию. Как те, что уже завершили свою службу, так и те, кто прямо сейчас находится на полях сражений. Мы рады, что служили с тобой и гордимся. Сейчас наши ребята выполняют боевую задачу и продолжают выдавливать исходы русских земель нацистов. Переполняет радость и гордость за нашего земляка. Вот. Гордится вся республика, гордится вся Россия. Да? Алексей совершил просто героический подвиг, немыслимый, можно сказать. В этот особенный день рядом с героем спутница жизни Ульяна. Событие, конечно, волнительное, отмечает женщина, но она не сомневалась. Ее Алексей способен на многое. Я всегда чувствовала, что он может, потому что у него сила духа неимоверная. И сам как человек, он удивительный человек, конечно. Поэтому я полюбила такого человека. Вот. Сейчас бывший военнослужащий восстанавливается и проходит реабилитацию. В планах у Алексея заняться сельским хозяйством и получить соответствующее образование. Он уже подал документы в агротехнологический университет. Эржена Гармаева, Станислав Потапов, Якутск. Глава Якутии встретился с участниками второго потока программы «Время героев». Айсен Николаев, который является наставником Николая Соболева, и Дмитрия Куценко, обсудил с ними новый этап учебной программы. Вопросы прохождения модуля, практической подготовки в исполнительных органах государственной власти Якутии. На встречу утвердили план стажировки, договорились о регулярных встречах для проработки идей. Герои России из Якутии Николай Соболев и Дмитрий Куценко вошли в число 85 человек, отобранных для обучения по президентской образовательной программе для участников специальной военной операции «Время героев». И обсудили основные направления, где мы желаем проходить стажировку. Вот я непосредственно в Министерстве связи и дел народов, потому что это более такая родная для меня стезя, военный переводчик. Он все сказал, услышал пожелания, сказал, с понедельника, все, туда, министр тебя будет уже ждать. В первую очередь, это его, конечно, колоссальный опыт. Он нам, я не знаю, это, наверное, один из сильнейших таких наставников у нас в стране. Это вообще большая честь, что он нас согласился взять. С Алексеем Сергеевичем мы непосредственно поговорили, обсудили будущий план стажировки нашей.
прошли по всем мероприятиям, которые у нас будут спланированы до конца сентября. Для себя учебные направления я бы, наверное, хотел выделить непосредственно это работу с людьми больше и больше, наверное, в гражданской обороне и непосредственно работу по патриотизму. Артисты из Якутии выступили с концертом для раненых бойцов в Москве. В главном военно-клиническом госпитале имени академика Бурденко состоялся творческий вечер коллективов из Амгинского улуса. И врачи, и пациенты услышали русские и якутские песни, а также познакомились с уникальными особенностями национальной культуры народа Саха. Подробности у наших коллег. Вибрации якутского хомуса считаются целебными. В этом могли убедиться бойцы СВО, которые проходят лечение в госпитале имени Бурденко в Москве. Сюда с концертом приехали артисты из Амгинского улуса. В программе не только варган, но и танцы, а также песни. Характер песен несет, конечно, прежде всего именно патриотизм, именно мужество, именно стойкость. Вот мы специально программу составили таким образом, чтобы именно песни были вот такого уровня, именно подчеркнуть мужество наших бойцов, подчеркнуть мужество наших солдат, ну и заодно познакомить именно якутской культурой. Различные концерты в госпитале имени Бурденко проходят постоянно. Специалисты уверены, такая творческая разрядка помогает в реабилитации. Концерты мы проводим в летнее время здесь, на площади Пирогова, потому что ребятам тяжело двигаться и на большие расстояния передвигаться. А потом те ребята, которые находятся в палатах, и им предоставляем возможность открыть окно и послушать замечательные песни, стихи. Кто-то подойдет к окну, послушает, посмотрит этот танец. Поэтому все для них, для наших любимых ребят. Подобные творческие акции уже стали традицией для якутского постпредства, которое активно вовлечено в волонтерскую деятельность. Сюда входит не только гуманитарная помощь, продукты, одежда. Мы еще и стараемся поддержать всех военнослужащих, которые находятся на лечении в госпиталях, концертами. Пытаемся организовать в любом удобном случае, при каждом удобном случае, когда приезжают наши именитые артисты на какие-то мероприятия, конкурсы, ну и просто поддержать наших ребят. В этот вечер с якутской культурой познакомились десятки бойцов. И после концерта многие из них попросили приезжать к ним с такой насыщенной программой почаще. Максим Кардозу, Айтал Байтунов, Москва. Участнику Великой Отечественной войны Мартыну Григорьеву исполнилось 100 лет. С вековым юбилеем поздравил заместитель председателя правительства Георгий Степанов, дети, внуки, земляки из Сунтарского района. Ветеран войны Мартын Григорьев родился 25 июля 1925 году в селе Кутана Сунтарского района. Воевал на Восточном фронте, был зенитным артиллеристом, участвовал в боях в разгроме японских милитаристов. В Красной армии служил 7 лет. В 1951 году вернулся на родину. В советское время работал в быткомбинате, вместе с женой вырастил 4 детей. К его заслуженным орденам и медалям сегодня прибавилась еще одна награда. Это почетный знак долголетия и единовременная выплата в размере 1 миллиона рублей. 17 якутян уже перешагнули 100-летний юбилей. Один из героев, сегодняшний юбиляр, ветеран Великой Отечественной войны, очень уважаемый Мартын Герасимович Григорьев сегодня собрал всех нас, чтобы отметить эту круглую дату. Очень символично, что его 100-летний юбилей совпал с 80-летием победы в Великой Отечественной войне. И мы, конечно, якутяне, отдаем дань памяти, уважения нашему старшему поколению в лице Мартына Герасимовича. Ну и, конечно же, хочется, чтобы таких долгожителей у нас в республике становилось все больше и больше. Для этого работает правительство республики, для этого работают органы местного самоуправления. И вообще я считаю, что это задача всего общества. Передовые медицинские технологии становятся все более доступными для пациентов. Это один из государственных приоритетов, и Якутия на лидирующих позициях. При поддержке президентского нацпроекта «Продолжительная и активная жизнь» приобретено множество современного медицинского оборудования. Подробнее в сюжете далее.
Вовремя обнаружить нарушение здоровья помогает передовое оборудование. Кардиохирурги выполняют ювелирную операцию с использованием усовершенствованной ангиографической системы. С помощью излучения визуализируются кровеносные сосуды и сердце, что позволяет выявить любые нарушения в кратчайшие сроки. Ну а в другом крыле вовсю готовится выписаться 56-летний Игорь Бушин. Экстренно поступивший в кардиоцентр неделю назад успешно перенес стентирование. Тут же положили в течение 2 часов на стол, сделали стенд поставили. И уже здесь, в палате, неделю пролежал. Все прекрасно здесь. Я говорю, я тут еще был раз здесь, в 22-м, тоже сердцем. Все прекрасно. После операции особенно важна реабилитация. В отделении ранней медицинской реабилитации тоже прошли колоссальные изменения. Вертикализатор, велотренажеры и физиотерапевтические аппараты. Как только новое оборудование закупается, оно тут же внедряется в работу врача. Сейчас во всем мире, и в Российской Федерации тоже, и в нашей республике идет новая программа по раннему восстановлению очень тяжелых пациентов. В среднем где-то 2 недели у нас пациент уже начинает переходить на второй этап реабилитации, где уже пациент в большей степени самостоятелен. За 3 года работы кардиоцентра лечение прошли более 57 тысяч пациентов, как в стационаре, так и в поликлинике. Кардиохирургами проведено более 5,5 тысяч операций на сердце и сосуды. Мы работаем как региональный сосудистый центр. Этот проект тоже был запущен благодаря инициативе и указанию нашего президента Российской Федерации Владимира Владимировича Путина более 15 лет назад. И в нашем центре за эти годы получили лечение более 1500 пациентов с острым инфарктом миокарда и около 2000 пациентов с острым нарушением мозгового кровообращения. Благодаря поддержке национального проекта, инициированного президентом России, жителям республики доступны лучшие из существующих в мире технологий диагностики. Якутяне могут получать качественное лечение болезней сердца и системы кровообращения, не выезжая за пределы родного края. Даяна Федорова, Владимир Павлов, Якутск. Мы продолжим подводить итоги минувшей недели после небольшой паузы. Оставайтесь с нами. Вы смотрите программу «Якутия день за днем». Мы продолжаем освещать самые заметные события уходящей недели. В начале недели в Нерюнгринском районе произошло трагическое ДТП. В ночь с 20 на 21 июля КАМАЗ при перевозке работников шахты «Восточная Денисовская» совершил съезд с дороги с последующим опрокидыванием в обрыв. В результате произошедшего 13 человек скончались на месте. 20 получили травмы различной степени тяжести, им оказывается необходимая медицинская помощь. По факту гибели и травмирования работников возбуждено уголовное дело об оказании услуг, не отвечающих требованиям безопасности жизни и здоровья людей. В Якутске состоялась коллегия Министерства внутренних дел, на которой наградили сотрудников, проявивших выдающиеся заслуги в службе. В рамках мероприятия также подвели итоги работы за прошедший период. Якутия вошла в число 10 регионов России с наименьшим количеством преступлений, совершенных в общественных местах в состоянии опьянения и с наибольшими темпами прироста числа предварительно расследованных преступлений. Отметим, что по итогам с января по июнь общая раскрываемость преступлений составила 58,7%. Ну а 100% раскрываемость зафиксирована по раскрытию умышленных причинений тяжкого вреда здоровью со смертельным исходом, изнасилованием и разбоем. Следователь должен любить справедливость, искать истину, помогать жертвам преступлений, да? Также и понимать еще позицию обвиняемых, так как каждый день, следуя преступления, мы все равно решаем человеческие судьбы, и
нужно всегда докапываться до истины. Получение награды, считаю, будет отличным стимулом и мотивацией для дальнейшей плодотворной работы во благо страны. Сотни отдыхающих хлынули на пляже Якутска. Столбик термометра в эти дни достиг рекордных по меркам этого лета 32 градусов Цельсия. При этом столица региона насчитывает только один санкционированный пляж. Остановить желающих купаться невозможно, но как минимум рассказать о мерах безопасности вполне. Тему продолжит Саргалана Неустроева. Очередная необходимость остановить владельца маломерного судна. На этот раз причиной послужили плохо различимые номера лодки. С документами свои нюансы, но в целом все в порядке. Как отмечают инспекторы ГИМС, в последнее время редкие водители не соблюдают правила. Уж больно большие штрафы. И тем не менее, часто на воде требуется помощь специалистов. Ну так профилактика ведется, где-то помогаем, где-то лодка заглохла, помогаем буксировать ее, оказываем всеобъемлемую помощь и судоводителям, и отдыхающим. Люди выезжают, отдыхают, мы также это все контролируем, выявляем какие-то нарушения этих лодок, контролируем, чтобы люди двигались безопасно. Безопасность – это прежде всего про правила. Одно только ношение спасательных жилетов в критический момент может спасти жизнь. Вы можете думать, что уж с вами такого точно не случится. Но стихии нет дела до ваших ожиданий. Здесь статистика говорит сама за себя. Пример, если брать, вот буквально на днях перевернулась лодка в Усманском районе. Хорошо, что наши водолазы-спасатели обнаружили как лодку, так и утопленницу. Буквально вот вчера перевернулась лодка в районе, на реке Алдан, в районе города Томмот. Причем количество пострадавших на воде резко увеличилось с наступлением жарких дней. Только за последнюю пару суток специалисты спасли 3 утопающих на несанкционированном пляже 202-го микрорайона. 2 из них – дети. Попытались доплыть до опоры ЛЭП, но не рассчитали силы. Еще один – мужчина в состоянии алкогольного опьянения. Статистика такая, что в первую очередь тонут пьяные, потом тонут не умеющие плавать. И умеешь плавать, не оценив свои силы. Может 2-3 минуты так держаться, да? У него волосы спадают на лицо, если глаза у него безумные, он ничего не понимает. Как может приличный человек тонет, да? Издалека. Он как поплавок появляется, исчезает. А еще утопающий не кричит, как это показывают в фильмах. Воздуха не хватает. Только вдумайтесь, всего 2-3 минуты на то, чтобы понять, тонет человек или нет, и принять действия. Но это если есть вышка спасателя. В общем, спасение утопающих – правда дело рук самих утопающих. И начинать надо еще до того, как вошел в воду. Саргалана Неустроева, Нюргун Старостин, Якутск. В Якутске начался капитальный ремонт улицы 50 лет Советской армии. Подрядчик приступил к демонтажу старого асфальта на участке от улицы Кальвица до улицы Бабушкина. Общая протяженность составляет 2 километра 200 метров. Также запланированы работы по укладке нового земляного полотна, тротуарного бордюра, нанесения разметок и монтажу дорожных знаков. Помимо этого планируют установить ограждения, светофоры и частичный монтаж уличного освещения. Работы планируют завершить до конца октября 2027 года. У нас будут вестись в этом году работы на участке от улицы Бабушкина до улицы Крижановского. Это по устройству водопропускных труб по водоканалу. Работы планируется уже начаться в этом месяце также. И далее у нас получается, на сегодняшний день по капитальному ремонту улицы 50 лет Советской армии у нас на 3 года. Срок окончания работ у нас до 30 октября 2027 года. И сейчас работы ведутся согласно календарному графику, отставаний нет. Прогресс дорожных работ и в Алмазном крае. Жители радуются обновлению. Это стало возможным из-за подписания соглашения между администрацией города и Министерством транспорта Якутии о предоставлении межбюджетного трансферта в рамках реализации программы «Инфраструктура для жизни». Общая сумма, выделенная на проведение работ, составит более миллиарда рублей, что позволит значительно улучшить дорожную инфраструктуру города.
За последние дни на улицах Алмазного края заметен значительный прогресс в дорожных работах. Подрядчик успешно завершает работы во дворе домов по адресу Амосова 96, дробь 1 и дробь 2. И вскоре техника перейдет к дому 98. На данном участке администрация города предусмотрела увеличение ширины проезда. Ранее некоторые участки были, так скажем, не в нормативном состоянии. Для разъезда двух машин требуется минимум 6 метров. Раньше здесь была ширина 4,80. Администрация города расширила, основание дороги увеличила. И сегодня МУАД завершает работы по асфальтированию данного участка. На некоторых участках укладка второго слоя асфальта уже завершена. Жители с пониманием относятся к временным неудобствам, связанным с дорожными работами, и с радостью ожидают появления новых качественных дорог. Дети на маленьких велосипедах ездят. Это, конечно, замечательно, когда не по ямам, не по песку, по глине, а когда по асфальту, по ровному. Давно в этом районе не было, очень преобразился. Приятно пройтись, честно. Очень хорошо, что асфальтируют здесь внутриквартальную дорогу. Очень правильно, очень вовремя, уже назрел ее ремонт. Обновление инфраструктуры – это важный шаг к улучшению качества жизни города. Горожане, в свою очередь, благодарят всех, кто участвует в этом процессе, и надеются на дальнейшие позитивные изменения. Анна Васильева, Мирный. И в Ленском аэропорту начались ремонтные работы, в рамках которых будет полностью обновлено бетонное покрытие перрона с созданием разметки. Будет произведена замена светосигнального оборудования. Также будет укреплена щебеночно-песчаной смесью взлетно-посадочная полоса, что сделает ее более устойчивой к осадкам. Подрядчикам завезен бетонный завод, цемент и щебень. Объем финансирования составит 1 миллиард 87 миллионов рублей. Проект будет реализован в 2 этапа. Завершение ремонтных работ планируется в 2026 году. В этом году должны полностью забетонировать покрытие перрона, 200 метров покрытия взлетно-посадочной полосы, также устроить обочины, откосы вокруг перрона. Более 27 тысяч заявлений подано в 48 среднеспециальных учебных заведений Якутии. Абитуриенты проявляют большой интерес к рабочим профессиям. Высокий спрос наблюдается на медицинские, педагогические специальности, а также направления, связанные с IT-технологиями. В числе наиболее востребованных также техническое обслуживание и ремонт автомобилей и дизайн. Якутский педагогический колледж запустил заочную программу подготовки учителей начальных классов. А в селе Амга колледж цифровых технологий Айтын начал прием на новую специальность разработка компьютерных игр, дополненной и виртуальной реальности. Выпускники колледжей и техникумов пользуются спросом у работодателей. Каждый вторник на еженедельную онлайн-встречу с нашими колледжами и техникумами, где вы из первых уст можете услышать, какие же программы наше образовательное учреждение реализует. Ну и самое большое мероприятие – это единый день подачи документов профессиональной образовательной организации. Это 8 августа на территории площади Дружбы народов. Все образовательные организации Республики Саха-Якутия будут представлены и презентовать свои колледжи и программы обучения, на которые каждый желающий может подать свои заявления. Будет концертная программа, будут ярмарки товаров и услуг, которые реализуют наши колледжи, ну и небольшие концертные номера. В Якутске проходит чемпионат и первенство ДФО по гонкам дронов. В течение 3 дней на базе спортивного комплекса «Дахсун» спортсмены команд из 4 регионов Дальнего Востока соревнуются за право выступить на чемпионате России. Они демонстрируют свои навыки в индивидуальном заезде, на симуляторе и в гонках с использованием настоящих дронов в разных классах. По итогам этих соревнований будет сформирована сборная ДФО. Для помощи в проведении чемпионата в Якутск прибыли представители Федерации гонок дронов. Они высоко оценили уровень организации и подготовки состязаний в республике. При этом чемпионат в Якутии проходит впервые.
Вид спорта молодой, сама Федерация гонок дронов России появилась тоже не так давно, но мы быстро развиваемся, так же, как и наши пилоты-спортсмены, также быстро развиваются. В плане региона, как работы по организации, у меня есть с чем сравнить, и здесь очень хороший уровень. Все выглядит очень хорошо, региональное отделение молодцы, оборудование есть, персонал есть, пилоты готовы, вот на заднем фоне за мной. Я думаю, что все пройдет достойно, на хорошем уровне. В Канаде, городе Калгари, прошел чемпионат Северной Америки по масс-рестлингу. На помост вышли более 50 спортсменов из Канады, США, Пуэрто-Рико. Соревновались в весовых категориях, а также в абсолютном первенстве. Участники показали отличную подготовку и возросшее мастерство. Канадцам не было равных, так как Мартинс, Джеффри и Джеймс Шелби вышли триумфаторами чемпионата. Победа не случайна. В Канаде масс-рестлинг развивается семимильными шагами. Тренируются и взрослые, и дети. В местной школе раз в неделю обучают приемам масс-рестлинга. Чемпионат стал ярким примером уважения к якутским традициям и культуре. Медали победителей были также в якутском стиле. Такой была минувшая неделя глазами наших корреспондентов. Ну а я с вами прощаюсь. Всего хорошего и до встречи в эфире.